час. Бланш либо гуляла одна в поле, либо развлекала себя женским рукоделием, как то вышиванием и шитьем. Но чаще всего, не покидая замка, наблюдала за стиркой или за уборкой скатертей, а то бродила по замку. Тогда-то ей и пришло в голову посвятить сей тихий час досуга занятием с пажом, дабы довершить его воспитание чтением книг и повторением молитв. И вот на другой же день, как только Сенешал уснул, изнемогая от солнца, которое так и палит в этот час на холмах Рош-Карбона, да что и говорить, полезнее было старику заснуть, чем крутиться, вертеться и терпеть муку от дьявольских проделок неугомонной девственницы. Бланш взобралась на парадное графское кресло, решив, что это высокое сиденье будет ей очень кстати, если кто случайно поглядит снизу. Луковая особа весьма удобно расположилась в этом кресле, подобно ласточке в гнездышке, и склонила милое свое личико на руку, словно уснувшее дитя. Но, приготовляясь таким образом, она смотрела вокруг себя жадными, веселыми глазами, улыбаясь заранее всяким тайным радостям, каковые принесут ей вздохи и смущенные взоры юного пажа, ибо она собиралась усадить его у своих ног на расстоянии не большим, чем может прыгнуть старая блоха. И впрямь она весьма ловко разослала бархатный четырехугольный коврик, где должен был преклонить колени бедный мальчик. Жизнью и душой коего Бланш собиралась всласть наиграться, здраво рассудив, что даже святой, вытесанный из камня, ежели заставить его взирать на складки атласных юбок, не преминет заприметить и залюбоваться совершенством прекрасной ножки, обтянутой белым чулком. И не мудрено, что слабый паж попался в селки, из которых и богатырь не стал бы вырываться. Вертясь и пересаживаясь то так, то этак, Бланш наконец нашла положение, при котором названные селки были наилучшим образом расставлены. И тут тихонько позвала: «Рене! Рене!» Зная, что мальчик находится рядом в зале, где помещалась стража. Он тотчас же прибежал на ее зов, и вот чернокудрая голова уже показалась между драпированными входной двери. «Что вам будет угодно приказать?» — спросил паж. И он стоял, учтиво нагнувшись и держа в руке свой бархатный алый берет, а румяные свежие щеки его с ямочками были еще аллеей берета. «Подойдите сюда», — позвала она прерывающимся голосом, взволнованная его присутствием до того, что совсем не помнила себя. Да и то сказать, не было на свете драгоценных каменьев, которые блистали бы подобно очам Рене. Не было полотна белее его кожи, не было даже у женщин столь изящного сложения. И он казался ей сугубо пленительным от близкой возможности исполнить свое желание. Легко можно себе представить, как увлекательна игра любви, когда она разгорается при свете юных глаз и солнца, при тишине и прочем. «Читайте мне словословие Богородицы», — сказала она, протягивая пажу открытую книгу, лежавшую на пюпитре. «Мне надобно знать, хорошо ли обучает вас
вас ваш учитель. Как прекрасна Дева Мария, не правда ли? Спросила Бланш, улыбаясь, когда он взял в руки часослов, страницы которого были расписаны лазурью и золотом. Это же картинка, ответил он скромно, бросая робкий взгляд на свою прелестную госпожу. Читайте, читайте. Тогда Рене стал прилежно произносить сладостную мистическую хвалу, но ответные слова Бланш «О рабром нобис» звучали все слабее и слабее, подобно отдаленному пению рога. И когда Рене с жаром повторил «О, роза сладчайшая», графиня, прекрасно слышавшая сии слова, ответила легким вздохом. Вследствие сего Рене подумал, что супруга синешала уснула. Он не мог оторвать от нее восхищенных взоров, смело ею любовался, и ему не надо было иных песнопений, кроме гимнов любви. От счастья стучало и чуть не вырывалось сердце его, и понятно, два чистых пламени горели один другого жарче, и если б кто увидел их вместе, понял бы, какая им грозит опасность. Рене наслаждался лицезрением Бланш и находил тысячу прелестей в этом пышном цветке любви. Забывшись в восторге, уронил он книгу и тут же устыдился, словно монах, застигнутый врасплох за детским грехом. Но благодаря всему происшествию понял, что Бланш в самом деле крепко уснула, ибо она не шелохнулась. Она не открыла бы глаз и при большей опасности и надеялась, что свалится нечто иное, чем часослов. Известно, что желание понести дитя есть одно из самых навязчивых желаний. Итак, юноша заметил ножку своей госпожи, обутую в крохотную голубую туфельку. Ножка поставлена была на скамеечку необычным образом по той причине, что графиня сидела слишком высоко в креслах своего супруга. Ножка была узенькая, с красивым изгибом и шириной не более чем в 2 перста, а длиной с воробушка, с миниатюрнейшим носком. Одним словом, ножка для наслаждения созданная, истинно девичья, достойная поцелуя, подобно тому, как разбойник достоин петли, и такая многообещающая ножка, что ангела могла бы не свести с небес. Сатанински дразнящая, и, глядя на нее, хотела создать еще хоть пару подобных ножек, точь-в-точь таких же, дабы умножить на сей земле прекрасные творения Господа. Так бы и Расул эту красноречивую ножку, собираясь исполнить задуманное, перебегал он взорами, где светилась пылкая юность от названной ножки к лицу спящей дамы и обратно. Так раскачивается язык колокола, прежде чем ударить. Рене прислушивался к ее сну, пил ее дыхание и не мог решить, что слаще — прильнуть поцелуем к ее светлым алым устам или же поцеловать заманчивую ножку. И, наконец, из уважения ли,
пожертвованиями для бедных. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг. До свидания. До следующей встречи.